Хатырзку Апснахункарра Хада Бадра Зурабипа Гунба, Хатырзку Уруслопия Федерация Айхабыра Хандуюхатыпой Александр Валентин Ипа Новак, Хатырзку Ахацу Апстула Ахада Алан Эдуард Ипа Гаглоев, Хатырзку форум Аллахулача. Яха Ихыркша Хойт Жюлар Бжарапи экономикат форум Апснепхапи инвестиция. А форум Алкааква Алцшаква Хапсадги Лачарами Хуакузцон Хункарра Зерго Акуна Икалойд. Уважаемый президент Республики Абхазия Бадра Зурабович Гунба, уважаемый заместитель председателя правительства Российской Федерации Александр Валентинович Новак, уважаемый президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев, уважаемые представители органов государственной власти Республики Абхазия и Российской Федерации, уважаемые гости, участники Международного экономического форума «Абхазия. Инвестиции в будущее». С одной стороны, с сожалением, потому что завершение форума означает наше расставание, с другой стороны, с большим удовлетворением подводим итоги действительно исторического для республики события, коим является наш форум. За эти дни была проведена большая работа. На полях форума было подписано свыше 30 соглашений, в том числе решение межправкомиссии по льготному кредитованию. Состоялись пленарные дискуссии и тематические сессии. Прошли презентации инвестпроектов, в том числе в сферах туризма, сельского хозяйства, транспорта, креативных индустрий и виноделия. Состоялись переговоры между представителями бизнеса Абхазии, России и других стран. Проведены 6 тематических круглых столов по ключевым направлениям развития экономики Республики Абхазия. Предлагаю еще раз вместе вспомнить, как проходили эти насыщенные дни форума. Вашему вниманию видеодневник уже прошедших мероприятий форума. Международный экономический форум «Абхазия. Инвестиции в будущее» призван стать ключевой площадкой для презентации экономического потенциала Республики Абхазия, укрепления внешних связей и запуска новых деловых проектов. Вместе мы способны реализовать самые смелые планы, обеспечить процветание наших народов и укрепить безопасность в регионе. Сегодня для нас важно не только продемонстрировать колоссальный потенциал нашей республики, но и установить прямой контакт между предпринимателями наших стран. Абхазия всегда будет помнить, кто был рядом в трудную минуту и готова идти вперед рука об руку к новым общим победам. Целью России в стратегическом партнерстве с Абхазией является создание условий для самостоятельного, самодостаточного развития независимой Абхазии. Инвестиции – это всегда про людей, инвестиции – это всегда про доверие. Общий объем договоренностей, которые достигнуты и достигаются в эти дни, по потенциалу своему превышает сумму в 100 миллиардов рублей инвестиций. По-настоящему инвестиции сегодня делаются в завтрашний день. Конечно, в молодежь. И вот сегодня мы тоже делаем все, чтобы молодежь по-настоящему была наша. Транспорт – это то, что является непосредственно кровеносными сосудами экономики, туризма. По автомобильному транспорту за последние 5 лет мы выросли на 75%. По грузовому сообщению железнодорожному в прошлом году, в 2025 году, мы приросли на 30% по объему грузовых перевозок.
Мощность терминала составляет 60 тысяч контейнеров в год в 20-футовом эквиваленте. Значит, закуплено оборудование соответствующее, высокопроизводительное, грузоподъемное. Проведены коммуникации соответствующие на территории, инженерные сети. Была проведена большая работа по закреплению на международном уровне взаимоотношений. Это касается и железнодорожного транспорта, автомобильного транспорта, реконструкции инфраструктуры на пункте пропуска. Это между КПП ПСО и Мападле, для того, чтобы повысить транспортную доступность Республики Абхазия. Наш российский турбизнес оценивает, что организованных туристов в этом сезоне может именно прилететь напрямую около 200 тысяч человек. Большой поток. Опираясь на опыт наших коллег Российской Федерации, есть единый реестр отелей, и только с отелями, которые будут находиться в едином реестре, смогут работать российские туроператоры, российские агрегаторы. Большой контраст между городами, категориями объектов. Около 80% российских туристов все-таки останавливаются на западных курортах. Готовится запуск программы льготного кредитования для бизнеса, для создания и развития глэмпинга с приоритетом на Восточную Абхазию объемом 150 миллионов рублей в этом году. И на такого рода объекты есть серьезный спрос. Очень богатая культура и архитектурное наследие. Это просто невероятно впечатляет, когда ты приезжаешь сюда первый раз. В городах, особенно в городах с культурным наследием большим, объекты часто использовались как бы красивые. Конечно, когда у вас в городе есть какой-то объект, где сидит 20 галерей, 100 мастерских, где сидят различные производства, творческие дизайны. Авиньонский фестиваль, когда город размером 300 тысяч после появления культового объекта стал принимать туристов 4 миллиона в год. Вы знаете, денег нужно просто неимоверно много, и нам огромную поддержку оказало государство, в первую очередь президент, но и сами виноделы тоже здесь серьезно участвуют. Были выработаны конкретные предложения, отражающие видение винодела в относительно комплексной поддержке отрасли. Предложения охватывают создание необходимой инфраструктуры, государственное регулирование, образовательные программы, финансовые стимулы и установление четких критериев производства. У нас есть талантливые виноделы, способные создавать вина мирового уровня. Наверное, заметили, какой большой акцент делает руководство Абхазии на развитие сельского хозяйства в целом, на агропромышленный комплекс, на улучшение жизни, деятельности села, наших сельчан. Вот то взаимодействие, которое будет сегодня происходить здесь и в дальнейшем даст большой импульс и стимул для того, чтобы наладить взаимоотношения. Сегодня в нашей делегации присутствует ряд крупных руководителей, в том числе и компания Щелково Агрофим, ряд других предприятий, которые своим присутствием лишний раз подтверждают, что и российский бизнес тоже видит потенциал в совместных взаимовыгодных проектах. Мы можем предложить свою поддержку для того, чтобы научиться ориентироваться в многообразие сельхозмашин и гармонизировать нормы права в России и Абхазии, касающиеся деятельности, масштабирования и использования инструментов лизинга. Есть собственная потребность в семенах. У нас есть неплохие наработки по продвижению отечественных
сортов и гибридов. Я думаю, что вам этот опыт тоже может быть полезным. Абсолютно уверен в том, что Абхазия сумеет воспользоваться этим уникальным окном возможностей. Надеюсь, что этот форум станет еще одним весомым стимулом дальнейшего укрепления нашего партнерства. Добро пожаловать в Абхазию! Да, действительно, форум такого масштаба впервые проходит в Абхазии. Беспрецедентные события и очень большие надежды мы возлагаем на него. Более того, мы уверены, что все цели этого форума будут достигнуты, и мы дальше будем развиваться в тесном взаимодействии с нашими друзьями, в первую очередь с Российской Федерацией. Спасибо вам большое за поддержку, которую вы оказываете нам. Уважаемые участники форума, в рамках работы форума 3 апреля, как я уже сказал, выше состоялось 6 круглых столов по различным направлениям развития экономики Абхазии. Сейчас мы попросим модераторов, которые присутствуют в зале, кратко рассказать о том, как прошли обсуждения, выделить основную мысль, ключевые результаты и ближайшие задачи. Первый круглый стол, тема «Роль государства в поддержке инвестиционной деятельности». Модератором круглого стола был проректор Абхазского государственного университета по международным связям и экономическим вопросам Максим Гвинджи. Максим Харитонович, просим вас. Спасибо, дорогие коллеги, спасибо, уважаемые гости. Бадр Зурабович. Стол прошел в очень конструктивном ключе. В нашем круглом столе участвовали Назаров Сергей Макарович, заместитель министра экономического развития Российской Федерации, Назаров Андрей Геннадьевич, премьер-министр Республики Башкортостан, Юмшанов Андрей Александрович, генеральный директор компании акционерного общества «Кавказ РФ», Владимир Валерьевич Делба, премьер-министр Республики Абхазия, и я имел такое счастье модерировать этот круглый стол, который мне показался очень конструктивным, коротким, сжатым, но очень конструктивным. Хочу отметить, что вот Сергея Макаровича Назарова я готов был слушать и задавать ему еще дополнительные вопросы, потому что он столько многого нового для меня открыл. Я не экономист, а всегда завидую экономистам, мне эти темы очень интересны. И мне кажется, что вам обязательно нужно задержаться в Абхазии. И, кстати, Абхазский университет государственный посетить, чтобы прочесть там интересные лекции. Хочу отметить выступление Андрея Геннадьевича, которое было просто очень теплым и раскрыло многолетнюю, даже многовековую историю развития отношений между абхазским и башкирским народами. И, кстати, вот в этом обмене мнениями мы раскрыли еще целый пласт возможных экономических проектов по сотрудничеству между нашими республиками, которые также можно будет воплощать в жизнь. И тут огромный потенциал. Я очень-очень благодарен Андрею Евгеньевичу за то, что он и поделился с нами своей харизмой и теплотой, и очень-очень глубокими знаниями. Андрею Александровичу Юмшанову еще раз хочу выразить свое уважение, потому что компания «Кавказ РФ» делает очень большую работу. Это не только инвестиции в экономику и развитие инфраструктуры, но это также инвестиции в будущее, и это инвестиции в мир и в стабильность. Это очень важно. И, естественно, Владимир Валерьевич Делба очень четко, емко раскрыл темы, как государство участвует в привлечении бизнеса, инвестиций, как государство участвует в развитии, в поддержке местного бизнеса. Мы открыты к инвестициям, и, слава богу, у руководства страны есть такие лидеры, молодые, прогрессивные, стратегически мыслящие. И я думаю, все у нас получится. Наш круглый стол, моя скептическая, как всегда, ко всему оценка, но тем не менее, из 5 баллов, я считаю, что он набрал 5 баллов. И самое главное для обывателя,
почему это важно, почему важно то, что мы делаем, почему важен этот форум. Понимаете, мы сейчас вот здесь это все обсуждаем, а пройдитесь по улице, и что говорят люди, почему это важно. И важно вот наша совместная работа, и то, что мы обсуждаем, то, что мы делаем, почему это важно и России, почему это важно и Абхазии, что мы можем предложить друг другу. Я считаю, позвольте, может, не по сценарию, но скажу свою личную оценку. Я считаю, что это важно потому, что Абхазия, успешная Абхазия, может и должна стать визитной карточкой успешной российской геополитики. И для этого нам нужно максимально использовать все возможности. Нам нужно хотя бы 100 лет без войны, 100 лет мира, и все у нас получится. Поздравляю, спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Единственный вопрос остался. Вот предложение только к господину Назарову относится подольше быть здесь, задержаться в Абхазии, или все-таки распространяется на всех участников форума? Конечно же, мы всегда рады вас видеть, дорогие друзья. А второй круглый стол – это развитие сельского хозяйства. Модератором круглого стола был помощник министра сельского хозяйства Абхазии Инал Аргун. Добрый день, Бадр Зурабович. Добрый день, Александр Валентинович и Алан Эдуардович. Я модератор круглого стола развития сельского хозяйства. Нас посетила делегация Министерства сельского хозяйства в лице Разина Андрея Викторовича, заместителя министра сельского хозяйства Российской Федерации, и еще ряд коллег из различных подведомственных организаций. Просто их было достаточно большое количество, я, к сожалению, всех не смогу перечислить. Значит, конструктивно прошел рабочий стол, достаточно была плодотворная дискуссия. Стол был достаточно долгий, выдержали немногие, но большое спасибо всем, кто досидел до конца. Да. Результатом, соответственно, не круглого стола, а форума было подписание ряда соглашений с двумя федеральными государственными бюджетными учреждениями Российского Министерства сельского хозяйства. Это Российский сельскохозяйственный центр и, так, одну секунду, и агрохимическая служба. Да. Также нас посетили коллеги из АО «Росагролизинг». Да. С ними, к сожалению, никаких соглашений мы не подписали. Да. И также планируется подписание между Федеральным государственным бюджетным учреждением Государственной комиссии по испытанию, охране селекционных достижений. С ними будет подписывать Государственное научное учреждение, Институт сельского хозяйства Академии наук Республики Абхазия. Это был первый мой опыт. Я был, наверное, не до конца готов, но надеюсь, что все прошло хорошо, все остались довольны. Желаю, чтобы мы и в дальнейшем всегда проводили подобного рода мероприятия. Они очень полезны и для молодого поколения, которое видит, что у нас есть интерес в международных взаимоотношениях. Ну и это будет нас мотивировать к тому, чтобы быть лучше и давать качественный результат. Большое спасибо. Спасибо, Инал Алясович. Третий круглый стол, тема «Туризм как драйвер развития экономики», модератор, министр туризма Абхазии Астамур Логуа. Добрый день, Бадр Зурабович. Добрый день, Алан Эдуардович, Александр Валентинович. Ну, наш круглый стол назывался «Туризм как драйвер развития экономики». Я хочу сказать, что у нас, в принципе, было два мероприятия, разделены на 2 дня. Мы сумели провести много встреч. Безумно благодарен нашим коллегам с Министерства экономического развития. Со-модератором был Дмитрий Сергеевич Вахруков нашего круглого стола, который вчера проходил. Значит, в рамках него мы обсудили и, значит, перспективы развития. В первую очередь он проходил в восточной части Абхазии. Мы говорили про Восток, говорили про новые возможности, которые были предоставлены, поддержаны Российской Федерацией. Это программа модульных домов и глэмпингов. И хочу с радостью объявить, что собираются заключать вот контракты, есть предложения уже по этому поводу. Говорили и о смежных отраслях, что немаловажно, так как, Бадр Зурабович, вы обозначили годом села.
2026 год, мы как раз говорим о агротуризме, о сельском туризме, говорим о том, что сельское хозяйство и туризм как раз как две смежные отрасли могут динамично развиваться вместе. Есть такого рода интересные проекты, были большие презентации, значит, новых проектов, абсолютно, значит, реализованных за частные инвестиции, скажем так. Это вот проект в поселке Цандрипш был презентован, были новые туристические локации презентованы и открыты. Мы говорили, значит, о нормативно-правовых аспектах, говорили о том, что будем вводить аккуратно, осторожно, с переходным периодом, значит, классификацию отелей, что, безусловно, послужит и в первую очередь, значит, улучшению сервиса, предложения нашего, рекламы. Мы, в свою очередь, должен отметить, презентовали большую работу совместно с представителями Нижегородской области, за что благодарим наших коллег, по брендбуку Абхазия, который вот очень многим коллегам, друзьям, все, кто уже успел лицезреть его, сильно понравился. Значит, в общем-то, было очень интересно. Надеюсь, что те подписанные соглашения, в первую очередь с организацией Кавказ РФ, значит, наметили какие-то планы и по горной части, и по прибрежной части. Очень надеемся, что будут реализовываться. Еще очень хочу отметить, говоря о повышении уровня сервиса, классификации, мы подписали соглашение тройное между Академией сервиса, которую мы создали при министерстве, самим министерством и Российским государственным университетом сервиса и туризма. И надеемся, что сможем вот совместными, скажем так, работой и действиями вывести на новый качественный уровень работу в этом направлении. Еще раз благодарю всех участников. Это был великолепный форум. Дай Господь, чтобы он был у нас ежегодным, что ли. Всего доброго. Спасибо, Стамур Омарович. Четвертый круглый стол. Тема стола: перспективы развития авиасообщения и влияние транспортной инфраструктуры на развитие экономики. Модератором выступал Сандро Делба, главный специалист управления транспорта Министерства экономики Абхазии. Прошу. Добрый день, Бадрис Зурабович, гости и участники форума. Как уже сообщили, что вчера прошел круглый стол перспективы развития авиасообщения, влияния транспортной инфраструктуры на развитие экономики. В рамках данной сессии в качестве экспертов выступили министр экономики Республики Абхазия Теймураз Зурабович Миквабя, заместитель министра транспорта Российской Федерации Валентин Иванов, представители гражданской авиации, представители дорожного и морского сообщения Абхазии и России, которые уделили особое внимание реализации действующим межправительственным соглашением между Республикой Абхазия и Российской Федерацией. В частности, обсуждалась рабочая карта в области транспорта, направленная на поэтапное развитие ключевых инфраструктурных проектов. Также обсуждался проект о продлении электропоезда Диаскурия до станции Дранда, где анонсировали еще один проект о промежуточном мероприятии, в котором электропоезд Диаскурия будет продлен до станции Кума в конце текущего года. Спасибо. Спасибо, Сандро Русланович. Пятый круглый стол. Тема стола: традиции и перспективы развития виноградарства и виноделия. Модератором был Алхас Аргун. К сожалению, Алхас Юрьевич сегодня отсутствует, но на круглом столе присутствовал представитель Минсельхоза Абхазии, ведущий специалист агротдела Министерства сельского хозяйства Джансух Оторбай. Джансух Анатольевич, поделитесь, пожалуйста, как все прошло. Добрый день, дорогие друзья, гости форума, Бадрис Зурабович. У нас, наверное, был самый интересный, традиционный круглый стол на тему традиции, да, и перспектив развития виноградарства и виноделия в Абхазии. Если он будет проходить в таком же формате, как он и проходил вчера, то мы за как можно чаще проводить такого рода круглые столы. Основной темой, конечно же, этого круглого стола было представление коллегами из Министерства экономики Республики Абхазия проекта о виноградарстве, законопроекта о виноградарстве и виноделии. Также мы обсуждали все вопросы, касающиеся этой темы. К нам подключились наши коллеги из Министерства сельского хозяйства, которые с нами поделились
опытом в этой работе. Этот закон в Российской Федерации был принят в 2020 году. Вот. Тема была очень интересная, было очень много вопросов, которые интересовали наших специалистов. Я думаю, наши коллеги из Российской Федерации ответили на все эти вопросы. Но и, конечно же, немаловажная часть этого круглого стола было развитие нашего виноделия, развитие выхода на сетевые маркеты. И, что немаловажно для нас, это сохранение наших автохтонных сортов. И наши виноделы проделали в этом направлении очень большую работу, и они двигаются в этом направлении. Я думаю, в ближайшее время вы будете видеть очень много наших абхазских вин именно из автохтонных сортов. Спасибо за внимание. Благодарю. Тема 6-го круглого стола – влияние креативных индустрий на современную экономику. Сомодераторы круглого стола присутствуют сегодня здесь. Это Светлана Габуня, начальник отдела креативной экономики при Минкульте Абхазии, и Нелли Бадалян, заместитель генерального директора автономной некоммерческой организации «Креативная экономика». Светлана Вадимовна, прошу вас. Добрый день, Бадр Зуравович, уважаемые гости форума, коллеги. Сегодня в глобальном контексте креативная экономика – один из самых быстрорастущих секторов в мире. И важно помнить, что Абхазия не сырьевая и не промышленная страна. И развитие креативной экономики может стать будущим драйвером развития экономики Абхазии. В рамках нашего круглого стола «Креативный импульс» приняли представители Института развития интернета, Министерства экономического развития РФ, Агентства стратегических инициатив, также Агентства креативных индустрий Департамента Москвы. Нашей задачей было не теоретическое обсуждение, а формирование дорожной карты, работающей системы, которая создает рабочие места, развивает предпринимательство, усиливает туризм и формирует современный образ Абхазии, где культура, бизнес и государство работают вместе. Общими усилиями со стороны государства, бизнеса и нашего профессионального сообщества на круглом столе, на котором также присутствовало руководство Абхазии в лице министра культуры Ковы Даура Вадимовича и министра иностранных дел Барциц Олега Мсасовича, были определены ближайшие перспективы развития креативной экономики. Также с абхазской стороны была презентована проект концепции развития креативной экономики Республики Абхазия. Важно отметить, наш круглый стол длился 5 часов. Рискуя не попасть на винный форум, рискуя не попасть на винный форум, мы решили единогласно, что необходимо для дальнейшего продуктивного сотрудничества с российской стороной и обмена опытом провести креативную неделю в Абхазии в ближайшие сроки для дальнейшего развития креативной экономики. Сейчас я хочу передать слово сомодератору Нелли Бадалян. Добрый день, уважаемые гости, Бадр Зурабович, Александр Валентинович. Мы действительно наш круглый стол назвали «Креативный импульс», развитие креативных индустрий, их влияние в целом на экономику Республики Абхазия. Почему? Потому что мы креативные индустрии не видим как просто отдельную отрасль и сферу, а они должны усиливать и туризм, и агропромышленный комплекс, и логистику. Поэтому мы в рамках нашей 5-часовой работы пришли к определенным точечным решениям по 4 направлениям. Первое направление. Безусловно, в Абхазии уже дан старт. Сделано очень многое. Во главе Даура Вадимовича, министра культуры, создано агентство креативных индустрий «Абат», если я не ошибаюсь, АБАРТ, и запущена уже большая работа. В этой части мы предлагаем с российской стороны командой Минэкономразвития как раз стать экспертное сопровождение и консультирование Министерства культуры в части создания нормативно-правовой базы и формирования концепций и стратегий, которая позволит определить цели и задачи развития креативных индустрий в республике. Вторым важным моментом мы предлагаем создание инфраструктуры. Вчера коллеги представили с абхазской стороны возможные проекты
создание креативного кластера на базе кондитерской фабрики, которая была создана еще в советское время, в 1978 году. И это, мне кажется, идеальная площадка для креативного сообщества, чтобы для креативных лидеров, предпринимателей жизнь была сладкой. Следующим важным тоже инфраструктурным проектом мы заявляем проект, который тоже со стороны Абхазии был представлен, сделать как пример арт-тавриды на базе уже существующих разных форматов апсный арт, и который позволит молодым людям, молодым креативным вовлекаться в эту сферу экономики и развиваться. Также коллеги посмотрели существующую инфраструктуру. Здесь очень большой потенциал как раз развития арт-индустрии и молодых художников. Третье ключевое направление – это кадры и образование. Здесь наши коллеги с российской стороны, экосистема ArtMasters, предлагает полностью интеграцию и онлайн-образование, и разные форматы как раз для молодежи Абхазии, чтобы интегрироваться, так как мы вчера обсуждали, что есть колоссальный запрос подготовки кадров именно в креативных индустриях. Это и продюсеры, и дизайнеры, и архитекторы. И здесь тоже проект «Русский дом» предлагает разнообразные образовательные интенсивы для интеграции дизайнеров, архитекторов, совместные проекты. И четвертое ключевое направление, мы не могли расходиться 5 часов, и, как уже Светлана сказала, мы предлагаем инициативу провести в Абхазии абхазскую креативную неделю со всей большой экосистемой абхазской, с российской стороны, как раз чтобы формировать, консолидировать и запустить вот это большое сообщество креативных, талантливых и творческих людей. Спасибо. Спасибо. Благодарим модераторов и всех участников круглых столов за проделанную работу, за содержательные обсуждения, за инициативы. Переходим к выступлениям руководства Республики Абхазия и наших российских партнеров. Приглашается премьер-министр Республики Абхазия Владимир Валерьевич Делба. Уважаемые участники форума, дорогие друзья, коллеги, рад вас приветствовать на площадке Международного экономического форума «Абхазия. Инвестиции в будущее». В первую очередь позвольте от имени правительства республики выразить признательность всем присутствующим за активное участие в работе форума, конструктивное и содержательное обсуждение вопросов долгосрочного развития нашей страны, ее экономического потенциала и перспективных точек роста. Глава государства вчера в своем выступлении отметил, что ключевой задачей сегодняшнего этапа является переход от дискуссий о возможностях и перспективах практической реализации конкретных проектов и управленческих решений. Достижение этой цели невозможно без конкретного целеполагания и качественной экспертной проработки. Именно в таком ключе выстраивалась работа настоящего форума и его тематических сессий. Но на наш взгляд, позволило добиться значимых результатов. С полной ответственностью заявляю, что все идеи и предложения, сформулированные на тематических секциях форума, правительством будут системно проанализированы на предмет их реализации в целях социально-экономического развития нашей страны, в том числе при подготовке проектов государственных программ. Мы рассчитываем, что наш форум приобретет статус регулярной экспертной площадки и станет устойчивым драйвером взаимодействия государства, бизнеса и профессионального сообщества, что позволит синхронизировать усилия правительства с инициативами предпринимательских и экспертных кругов. Президент Бадр Зуравович Гумба определил стратегическое видение и приоритеты экономического развития. Задача правительства – обеспечить реализацию основных направлений государственной экономической политики, воплотить стратегические ориентиры в конкретных показателях, механизмах
и бюджетных обязательствах. Именно об этом мне хотелось бы сегодня рассказать подробнее, поскольку убежден, что непосредственно за этим инвесторы и предприниматели приходят на подобные площадки. За предсказуемостью, стабильностью и ясным пониманием того, как государство намерено действовать в среднесрочной и долгосрочной перспективе. В настоящее время правительство сосредоточено на сохранении стабильной социально-экономической ситуации и создании условий для поступательного роста. Нами определены 4 ключевых показателя, на основе которых будет оцениваться эффективность нашей работы и достижение целей экономического развития Республики Абхазия. Первый показатель – валовый внутренний продукт. Мы намерены сохранить высокие темпы экономического роста на уровне от 12 до 15% в год. Целевой ориентир на 2027 год – более 119 миллиардов рублей. Государственная политика в данной сфере будет направлена на создание условий для проактивного привлечения инвестиций в приоритетные сектора экономики, снижение административного давления на бизнес, упрощение процедур государственным услугам при одновременном повышении их качества и оперативности, расширение мер поддержки малого и среднего предпринимательства, содействие увеличению кредитных возможностей банковского сектора. Второй показатель – это экспорт товаров и услуг. Этот индикатор имеет особую значимость в условиях текущих параметров денежно-кредитной политики Республики Абхазия и одновременного и ограниченного объема внутреннего рынка. Наша цель – удвоить темпы прироста экспорта товаров и услуг и достичь показателя 65 миллиардов рублей к 2028 году, обеспечив выход на профицит платежного баланса не позднее 2030 года. Приоритетные направления государственной экономической политики – это поддержка, прежде всего, экспортно-ориентированных производств, особенно в сельском хозяйстве, развитие туризма и гостеприимства, развитие транспортно-логистической инфраструктуры, сокращение административных процедур и барьеров при ведении внешнеэкономической деятельности. Третий показатель – собственные доходы бюджета. Президентом ставится задача ускорить темпы роста собственных доходов бюджета с текущих 10-12 до 20 в год. Целевой показатель на 2027 год – более 15 миллиардов рублей. Указанные ориентиры являются амбициозными, но достижимыми. В настоящее время уровень налоговых доходов по отношению к валовому внутреннему продукту составляет не более 10%. Для сравнения, в странах, находящихся на пути развития, этот показатель достигает от 15 до 25%. Мы видим здесь значительный потенциал роста. Наша цель – выйти на этот уровень. Достижение этого будет обеспечено за счет детинизации экономики и совершенствования налогового администрирования, оптимизации налоговой системы и инвентаризации налоговых льгот и преференций, повышения эффективности использования государственного имущества. Четвертый показатель – уровень жизни населения. Темпы роста средней заработной платы за последние 5 лет составляют от 15 до 20% в год. В отношении пенсионных выплат, к сожалению, подобной динамики пока не наблюдается. Наша среднесрочная задача – довести средний размер пенсии до величины прожиточного минимума, а среднесрочную заработную плату до 4-кратной величины прожиточного минимума. Предпринимаемые меры включают реализацию пенсионной реформы с внедрением персонифицированного учета и накопительных механизмов, оптимизацию нагрузки на фонд оплаты труда и соответствующих издержек работодателей посредством налоговых стимулов в целях легализации теневой заработной платы, введение единой системы оплаты труда государственных служащих и работников государственных учреждений. Уважаемые коллеги, правительство исходит из основополагающего принципа: люди являются главной ценностью нашего государства. В этой связи по поручению президента Бадры Зурабовича Гунба отдельным направлением нашей работы выступает развитие человеческого потенциала.
В контексте экономического роста и привлечения инвестиций данная задача сопряжена с повышением компетенций и производительности труда работников. Мы продолжим последовательную работу по снижению смертности, профилактике заболеваний и стимулированию здорового образа жизни. Положительной практикой стала диспансеризация детского населения Абхазии, проведенная в 2025 году при прямой поддержке наших российских партнеров. Полагаем, что подобный подход должен быть распространен и на другие категории населения. Ключевым количественным показателем эффективности политики в сфере здравоохранения является увеличение средней продолжительности жизни граждан нашей страны. Профессия школьного учителя, преподавателя университета или колледжа должна вернуть себе статус одной из наиболее востребованных, престижных и высокооплачиваемых. Правительство намерено оказывать системную поддержку в подготовке и повышении квалификации педагогических кадров, уделять приоритетное внимание талантливым школьникам и студентам, усилить мониторинг за студентами, обучающимися в образовательных организациях за пределами республики, в целях оценки кадрового потенциала и создания условий для их возвращения на родину и последующего трудоустройства. Уже сегодня в работе правительства задействовано значительное число молодых специалистов в возрасте от 25 до 35 лет, в том числе участники и победители конкурса «Команда Абхазии». Мы рассчитываем на их энергию и инициативу. Необходимо и в дальнейшем привлекать молодых людей на управленческие должности, оказывать им всестороннюю поддержку и содействовать профессиональному росту. Считаем важным значительно повысить уровень развития отечественной науки. Развитие науки необходимо для обеспечения прогресса, появления прорывных инноваций, которые определяют современные подходы в разных секторах экономики и в социальной сфере. Здесь требуется более тесная кооперация Академии наук Абхазии и Абхазского государственного университета с правительством в части проведения научных исследований, усиления их прикладной составляющей. Правительство будет создавать благоприятные условия для сотрудничества научного сообщества и коммерческих структур, осуществлять поддержку научных программ и проектов. Президентом страны определено, что предоставление грантов на научные исследования и поддержка молодых ученых являются одними из приоритетных мер государственной поддержки в развитии науки. В современных условиях реализация вышеизложенных задач вряд ли была бы возможна без цифровой трансформации управленческих функций и государственных услуг. Здесь не дань моде, а необходимый инструмент повышения эффективности, результативности и прозрачности государственного аппарата. Это направление также является одним из приоритетов, отмеченных президентом страны. В настоящее время уже внедрены либо находятся в стадии активной реализации проекты в финансовой сфере, автоматизированная система бюджетного и кадрового учета в государственных организациях, в налоговой сфере, электронный личный кабинет налогоплательщика, автоматизированная система контрольного применения контрольно-кассовой техники, а также электронная форма сдачи налоговой отчетности. В сфере пенсионного обеспечения автоматизированная база данных получателей пенсий, личный кабинет пенсионера, сдача отчетности в электронном виде. Аналогичные процессы цифровизации реализуются и в сфере государственной статистики, юстиции, таможенных и миграционных процедур. Правительство намерено поэтапно внедрять современные электронные технологии и в иные сферы государственного управления. Для инвесторов это означает предсказуемость, оперативность принятия решений и прозрачность взаимодействия с органами государственной власти. Дорогие друзья, еще раз хотелось бы сказать несколько слов о нашем мероприятии. Безусловно, Международный экономический форум «Абхазия. Инвестиции в будущее» в полной мере оправдал высокие ожидания. На полях форума заключены соглашения и меморандумы о сотрудничестве в самых разных сферах, как по линии межправительственного взаимодействия и регионального сотрудничества, так и в сфере экономических и инвестиционных проектов. Подписанный порядок реализации программы льготного кредитования фактически дал старт поддержке инвестиционных проектов на территории нашей страны в рамках реализации государственной программы
социально-экономического развития Республики Абхазия на 2026-30 годы. Важнейший документ, в соответствии с которым в экономику Абхазии будут привлечены кредитные ресурсы в объеме 20 миллиардов рублей по льготным процентным ставкам, что является значительным вкладом в социально-экономическое развитие нашей страны со стороны нашего стратегического партнера Российской Федерации. Тем не менее, важным значением, также не менее важным значением форума стало само пространство для прямого открытого диалога. Эти дни предоставили нам уникальную возможность встретиться с ведущими экспертами в области экономики, финансов, отраслевого развития, напрямую обсудить актуальные вопросы с руководителями федеральных органов исполнительной власти Российской Федерации и руководством российских регионов, нашими друзьями из Республики Южная Осетия и представителями других стран. Сверить подходы, обменяться лучшими практиками, наметить точки сопряжения наших усилий. Для нас, для правительства, такая прямая коммуникация – важнейший источник обратной связи, позволяющий корректировать управленческие решения, делая их более точечными и адресными. Особо хочу отметить, что в работе форума принимают участие много молодых людей, молодых специалистов, студентов. Участие в форуме – это возможность увидеть, как формируется экономическая политика, как выстраиваются отношения с партнерами, как рождаются проекты, определяющие будущее страны. Уверен, этот опыт станет мощным стимулом для дальнейшей работы на благо нашей Родины. Уважаемые участники форума, позвольте еще раз поблагодарить вас за плодотворную работу, выразить уверенность в том, что заложенные на этом форуме инициативы получат практическое воплощение. Мы открыты для конструктивного диалога и готовы к совместной реализации проектов, направленных на устойчивое развитие нашей страны. Благодарю за внимание. Приглашается заместитель председателя правительства Российской Федерации Александр Валентинович Новак. Уважаемый Бадр Зурабович, уважаемый Алан Эдуардович, уважаемые участники Абхазского международного экономического форума, а также участники первого винного форума, который вчера состоялся. Я хочу, во-первых, поблагодарить руководство Абхазии за гостеприимство, за теплый прием нашей российской делегации. Всегда Республика Абхазия славилась своими традициями гостеприимства. Надеюсь, что и за эти 2 дня все участники почувствовали это. И второе, наверное, что вначале хотел бы сказать, хочу поздравить всех действительно с таким мероприятием, с успешно проведенным форумом. Это, наверное, действительно первый такой открытый диалог на таких площадках по разным направлениям, который позволяет не только, вот как мы привыкли, бюрократически снимать какие-то проблемы, барьеры в развитии торгово-экономического сотрудничества и в развитии республики, но и пообщаться и выработать те предложения, которые мы сегодня услышали от модераторов, которые позволят сделать дополнительный шаг, дополнительный импульс по развитию Республики Абхазия, а самое главное и по развитию взаимоотношений между нашими странами. Очень отрадно, что в форуме принимает участие большое количество руководителей наших российских регионов. Хочу их поблагодарить за то, что они выбрали время и участвуют в работе форума. Вызывает действительно большой интерес развитие и отношений, не только экономических, но и человеческих отношений между нашими странами и региональные взаимоотношения. А также поблагодарить тех представителей бизнеса, которые приняли участие в работе за эти дни и действительно наработали большое количество идей, инициатив, которые мы возьмем обязательно в работу, и мы будем вместе их отрабатывать и реализовывать в жизнь. Сегодня у нас состоялось заседание
встреча в рамках нашей межправительственной комиссии вместе с Владимиром Валерьевичем мы провели, сверили часы. Вот. И отрадно, что те показатели, которые мы только что услышали, они очень действительно амбициозные, которые ставит перед собой Республика Абхазия. И уверен, что они будут достижимы, учитывая, что действительно в рамках работы форума сегодня принимает участие не только представители власти, но и бизнес, и молодежь, которой предстоит в том числе и достигать те цели и результаты, которые сегодня поставлены республикой. Ну, что хотелось бы сказать еще, у нас, безусловно, наши страны – это близкие друзья, проверенные временем, надежные партнеры. Нас связывают отношения стратегического союзничества, и опираемся на прочный фундамент взаимопонимания, уважения, глубоких культурных связей, братских отношений между нашими народами. Курс Москвы и Сухума на всестороннее углубление и расширение сотрудничества носит долгосрочный, поступательный характер. Ценим, что Абхазия разделяет позицию России по ключевым вопросам международной повестки. Наше единство подходов приобретает также особую ценность в сегодняшних сложных условиях геополитических, позволяет обеспечить незыблемость суверенитетов наших государств и преемственность исторической справедливости. Благодаря прочным социально-экономическим связям и конструктивному подходу в реализации совместных задач и проектов мы наблюдаем серьезный прогресс в развитии республики и повышении качества жизни граждан Абхазии. Вот мы сегодня обсуждали, только за последний год темпы роста экономики Республики Абхазия составили 30%. Да, здесь есть вклад большой с точки зрения обеления экономики, но тем не менее мы видим, что и инвестиции идут, и темпы роста экономики действительно впечатляют. Это стало возможным именно благодаря, в том числе и плотному совместному сотрудничеству нашему, реализации программы социально-экономического развития Абхазии. Наверное, следует отметить, что у нас только за последний год рост взаимной торговли составил 18%. И потенциал гораздо выше, как мы понимаем, и вот об этом говорили сегодня действительно руководители круглых столов, модераторы. Самые яркие, реализуются масштабные проекты. Самый яркий пример – это реконструкция аэропорта в Сухуми. И это действительно символ того, как мы можем работать вместе. Можно сказать, это один из примеров, это только начало. Россия готова и дальше развивать партнерство и на уровне правительств, и напрямую между нашими компаниями. И для этого в утвержденной республиканской государственной программе социально-экономического развития определены амбициозные показатели, не буду на них останавливаться, только что председатель правительства подробно об этом сказал. Цели абсолютно достижимые, вместе будем работать так же слаженно, как и сегодня. На этот год ресурсы российским правительством предусмотрены, это 6,1 миллиарда рублей на инвестпрограмму, поддержку инвестактивности. Будут направлены на решение также социальных задач, это повышение заработных плат сотрудникам бюджетного сектора, обеспечение льготными лекарствами, поддержку инвестиций, создание новых точек роста и новых рабочих мест. Уважаемые коллеги, мы совместно разработали и внедрили механизмы, которые уже доказали свою эффективность. Тоже Владимир Валерьевич сказал в своем выступлении, это механизм льготного кредитования. У нас с 2023 года российские банки профинансировали 10 проектов на 6,6 миллиарда рублей. Работают уже гостиница «Ривьера», винный завод, контейнерный терминал в порту. В ближайшее время ждем открытия молочного завода. Итог по этим проектам – более 1000 рабочих мест, более 700 миллионов рублей в год в бюджет, ну и, естественно, это рост валового внутреннего продукта. Президентом России Владимиром Владимировичем Путиным поддержана инициатива Бадры Зурабовича о продлении программы льготного кредитования инвестиционных проектов в Абхазии до 2030 года с кредитным лимитом 20 миллиардов рублей. В этом году дополнительно заложили 162 миллиона рублей.
на субсидирование процентной ставки для банков, чтобы бизнес получал доступные деньги по-настоящему. Сегодня на площадке форума утвердили порядок реализации этой программы. Республика уже подготовила проекты еще на 6,5 миллиардов в области туризма, строительства, сельского хозяйства. Здесь мы договорились оперативно начать работу и отработать заявки, чтобы банки успели прокредитовать проекты уже в этом году. В этом году запускаем еще один механизм. Это льготное кредитование для малого и среднего бизнеса, но уже через абхазские банки. Задача доработать порядок, утвердить его Кабинетом министра Абхазии, быстро провести отбор банков. Ну, безусловно, приоритетом будут туристические проекты, и ставка для малого и среднего бизнеса льготная также будет 0,7 ключевой ставки. Сегодня много говорилось о туризме. Считаю, что это действительно стратегическая точка опоры Абхазии, локомотив, который за собой тянет и другие смежные отрасли экономики. Безусловно, заключенные в рамках форума соглашения и состоявшиеся с участием российского и абхазского бизнеса обсуждение вопросов в туристической сфере окажут позитивное влияние на развитие этой отрасли в Абхазии, повышение качества услуг и, соответственно, увеличение туристического потока. В этой связи важно планомерно завершать работу по сближению отраслевого базового законодательства России и Абхазии, в том числе в части классификации средств размещения. Четкие и прозрачные стандарты классификации гостиниц станут гарантом соответствия ожиданий российского туриста. В федеральном бюджете в этом году дополнительно предусмотрели 150 миллионов рублей на субсидирование модульных гостиниц. Это значит минимум 100 номеров к этому туристическому сезону. Субсидия составит до 1,5 миллиона рублей на номер. Хочу отметить, что в России этот инструмент очень востребован, и мы уже имеем хорошую практику в этом направлении. Надеюсь, что уже в апреле и в Абхазии будут отобраны проекты, чтобы до конца сезона их могли реализовать. Уважаемые коллеги, если мы хотим, чтобы экономика росла высокими темпами и дальше, должна развиваться опережающими темпами, соответственно, инфраструктура. Поэтому в государственной программе республики при поддержке Российской Федерации заложены ресурсы на дороги, водоснабжение, электросети. В этом году более 200 миллионов рублей. А 10 марта мы утвердили новую инвестиционную программу содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия на период 2026-2028 года. Объем российской финансовой помощи составит 3,3 миллиарда рублей. В рамках программы планируется модернизация дорожной инфраструктуры, строительство очистных сооружений в Гудауте и Гагре, завершение строительства детской республиканской больницы. Что важно, завершение реконструкции подстанции 110 киловольт. Ее увеличение мощности этой подстанции позволит реализовать новые инвестиционные проекты в Гагрском районе. Отдельная тема – это транспорт. И, как мы понимаем, без него ни туризм, ни инвестиции не будут работать в полную силу. С 1 мая прошлого года восстановлено прямое авиасообщение Москва-Сухум. За это время выполнено 312 рейсов, перевезено более 123 тысяч пассажиров. Полеты идут из Москвы, Нижнего Новгорода, Санкт-Петербурга, Ханты-Мансийска. На этот сезон подтверждены также программы еще дополнительно из Перми. Прорабатываем запуск рейсов также из других крупных российских городов. Прогноз на 2030 год, который как задачу ставим, более 1 миллиона пассажиров в год. Кроме этого, начата реконструкция автомобильного пункта пропуска «Адлер». Стоимость его реконструкции 3,8 миллиарда рублей. После завершения пропускная способность вырастет вдвое. Это 14 тысяч машин и 80 тысяч человек в сутки, что должно серьезно разгрузить границу и добавить комфорта как туристам, так и бизнесу. Ну и, конечно, уважаемые коллеги, если говорить об экономике, это не только стройки, кредиты, это еще и креатив, культура, гастрономия, мода, дизайн. Очень хорошая идея прозвучала провести креативную неделю здесь, в Республике Абхазия.
Мы будем обязательно участвовать в этом мероприятии. В России тоже амбициозные задачи ставятся в этом направлении по увеличению доли валового внутреннего продукта от креативной индустрии. И уверен, что в Республике Абхазия это тоже будет очень важной нишей такой экономической, и мы здесь можем найти синергию по развитию этой сферы. Ну, не буду останавливаться на виноделии, все и так понятно, что здесь это одна из также ведущих отраслей, и надеюсь, что этот первый форум винный, он будет также локомотивом, в том числе и экономического форума следующего. В заключение хотел бы, уважаемые друзья, сказать о том, что форум объединил сегодня представителей делового сообщества, органов государственной власти, экспертных кругов. Площадка позволила в открытом и конструктивном диалоге обсудить актуальные вопросы двустороннего взаимодействия, определить перспективные направления сотрудничества, зафиксировать конкретные договоренности по реализации совместных проектов. В ходе обсуждения особое внимание также было уделено формированию системных условий для наращивания экономического сотрудничества. Рассмотрены дополнительные меры стимулирования инвестиционной активности. Ну и самое главное, форум показал, что мы перешли от точечных проектов к системному долгосрочному партнерству. У нас есть четкие договоренности, работающие инструменты, политическая воля с обеих сторон. Самое главное, есть понимание, что мы все это делаем для, в первую очередь, людей, для повышения их качества и уровня жизни. И уверен, что совместная работа наших правительств и деловых кругов, а также все достигнутые на форуме договоренности дадут серьезный толчок и импульс взаимовыгодному сотрудничеству. Еще раз хочу поблагодарить наших абхазских коллег за теплый прием, отличную организацию деловой программы и проведение этого форума. Желаю всем, чтобы те идеи, действительно, которые сегодня здесь прозвучали, были реализованы, и до проведения следующего форума можно было о них говорить уже как и о результатах. Спасибо еще раз большое. Приглашается президент Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия Инар Игоревич Ладария. Атырску Бадра Зурабы-па, Апснаханткара Хада, Атырску Алан Эдуарды-па, Ахацу Апспыла Хада, Атырску Аураспыла Афинткара, вице-премьер Александр Валентинович Пановак, уважаемые участники форума, уважаемые коллеги, от имени Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия рад приветствовать вас на пленарном заседании, посвященном подведению итогов Международного экономического форума «Абхазия. Инвестиции в будущее». Для нас этот форум стал важной площадкой диалога бизнеса, власти и международных партнеров, где были обсуждены ключевые векторы развития нашей экономики и перспективы взаимодействия. Позвольте кратко поделиться опытом, который мы накопили в вопросе установления связи между абхазским и российским бизнесом. Мы системно работаем над тем, чтобы выстраивать прямые контакты между предприятиями Абхазии и российскими компаниями. ТПП Абхазии содействует этому через следующие направления. Во-первых, мы организуем бизнес-миссии в обе стороны, в регионы России и в Абхазию, чтобы предприниматели могли лично познакомиться, увидеть производство, обсудить конкретные проекты и договоренности. Во-вторых, мы участвуем в профильных выставках, форумах и ярмарках, где создаем для наших компаний выставочные площадки и деловые программы, где можно провести десятки деловых встреч за один день. В-третьих, мы помогаем в подготовке и сопровождении деловых переговоров от составления презентации до поиска потенциальных партнеров под определенный сектор, будь то сельхозпродукция, строительные материалы, инфраструктура и другие услуги. Для бизнеса эта работа означает прежде всего снижение барьеров входа на новый рынок. Предприниматели получают не только контакты, но и информацию о логистике, таможенных режимах, требованиях к товарам, возможностях сертификации. Мы помогаем понять, как выходить на российский рынок не вслепую, а с четкой стратегией. Отдельно хочу отметить, как мы работаем в условиях отсутствия широкого международного признания.
Без официальных дипломатических каналов задача привлечения международных партнеров становится сложнее, но не невозможно. Мы активно развиваем ассоциативные связи с зарубежными бизнес-сообществами, поддерживаем контакты с иностранными торговыми палатами, деловыми ассоциациями, отраслевыми объединениями. Мы участвуем в международных конференциях, форумах и деловых миссиях, где представляем интересы абхазского бизнеса, рассказываем о потенциале наших компаний и ищем ниши для сотрудничества. Кроме того, мы развиваем цифровые каналы взаимодействия, информационные рассылки, базы потенциальных партнеров, онлайн-презентации абхазских компаний. Все это позволяет международным партнерам видеть Абхазию как не узкую географическую точку, а как реальную площадку для бизнеса. Хочу отметить и конкретные результаты нашей работы. В рамках реализации стратегии внешнеэкономических связей Торгово-промышленной палаты Абхазии было подписано 129 соглашений о сотрудничестве, из которых 78 заключены с партнерами из России и 51 соглашение с организациями, ассоциациями дальнего зарубежья. Эти документы стали основой для развития торгово-экономических, инвестиционных и отраслевого взаимодействия, а также для участия наших компаний в международных проектах. То, что мы делаем сегодня, это инвестиция в будущее. Мы не только помогаем заключать конкретные контракты, но и формируем устойчивые сети доверия между абхазским, российским и международным бизнесом. Торгово-промышленная палата Абхазии поддерживала, поддерживает и будет поддерживать наших предпринимателей во всех направлениях, которые важны для устойчивого экономического роста. В заключение позвольте обратиться к словам основателя нашей палаты Геннадия Леонидовича Гагулия. Он говорил: формирование положительного имиджа Абхазии в мире – одна из основных целей деятельности Торгово-промышленной палаты Абхазии. О нас сегодня мало знают за пределами нашего региона. И участие в международных выставках – это возможность лишний раз показать, кто мы есть, что мы имеем и как мы можем развивать наши отношения. Все, что мы делаем, это во имя своей Родины и народа. Эти слова остаются для нас неизменным ориентиром и повседневной работе. Надеюсь, что итоги форума «Абхазия. Инвестиции в будущее» станут прочной основой для дальнейшего сотрудничества, реализации конкретных проектов и привлечения инвестиций в нашу страну. Благодарю всех участников форума за активное участие, конструктивность и доверие к нашей площадке. Желаю всем нам удачных сделок, новых партнеров и реального развития нашей экономики. Итого, спасибо. Приглашается президент Общероссийской общественной организации «Деловая Россия» Павел Борисович Титов. Уважаемый Бадр Зурович, уважаемый Александр Валентинович, разрешите от имени «Деловой России» поблагодарить за приглашение на столь важный форум и за очень теплый прием. Чтобы подчеркнуть нашу искреннюю любовь к красотам Абхазии, делоросы не просто так сюда приехали, а приехали в колонне мотоциклов. И мы, на самом деле не в первый раз, но тем не менее, как всегда, посмотрели наши любимые места, красота. И, честно, это как раз, если уж говорить не только об отдыхе, а о настоящих проектах, искренне считаю, что потенциал мототуризма в Абхазии очень высок. Все есть. Красоты, дороги и прекрасные друзья. Деловая Россия приехала сюда достаточно представительной делегацией. В наших рядах и представители IT-отрасли, легкой промышленности, туризма, креативной и спортивных индустрий. Вчера мы поучаствовали практически во всех круглых столах. Несколько направлений уже имеют свои решения. У нас есть готовое предложение по как раз мототуристическому центру, по IT-кластеру. Компания «Ива», операторы видеоконференц-связи, подтвердили намерение создать пилотный проект для правительства Абхазии по видеоконференц-связи.
Ну, также все делоросы плотно поработали вчера на винодельческом форуме, несмотря на то, что винодел из них только я. Но, тем не менее, искренне было приятно встретить правильных, потенциальных и уже иногда и существующих партнеров. Хочу подчеркнуть, что предприниматели обычно прежде всего дружат. И нам вот такие площадки абсолютно необходимы для вот нахождения этого взаимодоверия и взаимопонимания. Только так пойдет. России нужна сильная Абхазия, а российским предпринимателям нужны сильные абхазские партнеры. И мы это увидели, они есть, и мы уже знаем, что делать. Еще раз хочется поблагодарить принимающую сторону за, правда, профессиональную абсолютно подготовку этого форума. Это было очень полезно и критически важно для моих коллег. Ну и переходим от слов к делу. Спасибо. Приглашается председатель Государственной комиссии Российской Федерации по испытанию и охране селекционных достижений Бутусов Дмитрий Владимирович. Уважаемый Бадр Зурабович, уважаемый Александр Валентинович, уважаемые коллеги, мне выпала честь представить позицию Министерства сельского хозяйства Российской Федерации. И я еще раз хочу поблагодарить за гостеприимство и прием российской делегации. Конечно, все прошло на высшем уровне и в теплой обстановке. Сотрудничество России и Абхазии характеризуется стратегическим партнерством, также тесной экономической интеграцией. Если говорить об аграрном секторе, то, конечно, ведомства наших стран осуществляют взаимодействие и сотрудничество наших ведомств осуществляется на протяжении многих лет. И сегодня перед нами стоят поистине амбициозные задачи. В условиях глобальной экономической турбулентности, развития собственного аграрного сектора и укрепление взаимодействия на этом направлении действительно имеет первоочередное значение. И объявленный президентом Республики Абхазия 2026 год годом села, мне кажется, очень символично, является одним из ключевых шагов, подчеркивающих значимость развития сельских территорий для национальной экономики. В настоящее время село – это полноценная точка экономического роста, аккумулирующая историческое наследие и современные технологии, позволяющие обеспечить комфорт проживающих там людей. Мы исходим из убеждения, что роль сельских территорий в жизни государства должна регулярно возрастать. Сельские территории должны быть средой, способствующей приумножению человеческого капитала и реализации предпринимательских инициатив. Поэтому крайне важна не только точечная поддержка фермерских хозяйств, но и поддержание достойного уровня жизни в сельской местности в целом. В Российской Федерации накоплен, безусловно, большой опыт комплексного развития сельских территорий, предусматривающий как предоставление субсидий, так и внедрение различных инструментов, таких как льготный лизинг техники, поддержка различных подотраслей сельского хозяйства. И как было сегодня отмечено, в том числе и виноградарство, здесь большие заделы. И эти инструменты уже доказали свою эффективность в России. В связи с этим мы готовы делиться имеющимся опытом, и реализовывать совместные проекты в нашей отрасли. И это находит уже отражение в практической плоскости. Хочу отметить, что поддержка сельского хозяйства Абхазии в 2026 году будет осуществляться в рамках государственной программы «Социально-экономическое развитие Республики Абхазия» в 2026 году. Социально-экономическое развитие Республики Абхазия на 26-30 годы. И в эту программу уже сегодня входят меры поддержки, в том числе субсидии на закладку многолетних насаждений, на поддержку экспортоориентированных производителей. Также госпрограммой предусмотрены субсидии на реализацию проектов, связанных с приобретением сельхозтехники, и целый ряд других направлений, уже об этом сегодня говорилось. Я хочу отметить, что мы заинтересованы во взаимодействии в различных отраслях агропромышленного комплекса, в том числе и по таким перспективным направлениям, как растениеводство, селекция, генетика, семеноводство, аграрное образование, ветеринария. Все эти направления сегодня тоже обсуждались вчера и сегодня на полях форума.
Хочу отметить и, может быть, добавить немножко к словам нашего модератора, что по факту форума у нас подписано 6 соглашений, в том числе 3 соглашения с системообразующими акционерными обществами Российской Федерации в сфере растениеводства, животноводства, семеноводства и 3 соглашения с нашими ключевыми ведущими подведомственными учреждениями, которые, по сути, в Российской Федерации сегодня обеспечивают инфраструктуру агропромышленных рынков. Но и мне кажется, что эта работа будет способствовать гармонизации, синхронизации нашего нормативно-правового поля, методологии, подходов в регулировании нашей отрасли и, как следствие, будет способствовать росту и привлекательности инвестиционной республики. Спасибо. Уважаемые дамы и господа, президент Республики Абхазия Бадра Зурабович Гунба. Зилашабит Атырского Юстша, Асыстша, форум Схалазархоз Зиги. Уважаемые участники форума, дорогие друзья, подходит к завершению насыщенная и плодотворная работа Международного экономического форума «Абхазия. Инвестиции в будущее». За это время состоялись содержательные и заинтересованные дискуссии в рамках секций круглых столов. Были представлены выставочные экспозиции, проведены деловые встречи и переговоры. Хочу искренне поблагодарить всех тех, кто принял участие в работе форума, кто нашел возможность приехать в Абхазию, чтобы внести свой вклад в развитие сотрудничества и укрепление деловых связей. Особые слова благодарности адресую руководителям российской делегации, первому заместителю руководителя администрации президента Российской Федерации Сергею Владимировичу Кириенко и заместителю председателя правительства Российской Федерации Александру Валентиновичу Новаку. Я благодарю за то, что сегодня с нами на форуме находится юго-осетинская делегация во главе с президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым. Особая благодарность главам субъектов Российской Федерации, руководителям федеральных ведомств России, а также представителям ведущих предприятий банковского и делового сектора Российской Федерации. Итоги форума, безусловно, будут иметь большое значение для развития экономики Абхазии и повышения ее инвестиционной привлекательности. Они должны стать своего рода дорожной картой на ближайшую перспективу, основой для конкретных шагов и совместных проектов. Подписанные на полях форума соглашения пойдут и также обязательно найдут свое отражение в реальных инвестиционных проектах, новые производства, инфраструктурные проекты и расширение экономического сотрудничества. Подводя итоги, хочу выразить благодарность всем партнерам за конструктивный диалог и готовность к совместной работе. Уверен, что достигнутые договоренности получат практическую реализацию. Перед нами стоят долгосрочные задачи укрепления международных позиций Абхазии, дальнейшая интенсификация абхазо-российских отношений, экономическое сотрудничество. Без этих решений невозможно говорить о перспективах развития нашей экономики. Именно благодаря совместным усилиям мы должны достигнуть все заложенные параметры. Убежден, что наш форум стал еще одним важным шагом на этом пути. Благодарю вас за работу и до новых встреч в Абхазии. Уважаемый президент Республики Абхазия, уважаемый заместитель председателя правительства Российской Федерации,
уважаемый президент Республики Южная Осетия, уважаемые гости, участники Международного экономического форума «Абхазия. Инвестиции в будущее». Благодарим вас за участие в работе форума. Вы укрепили нашу уверенность в стабильном завтрашнем дне, в том, что Абхазия способна стать ярким примером успешного экономического развития. Особые слова признательности нашим гостям, которые нашли возможность приехать в Абхазию, проявили неподдельный интерес к нашей стране, ее экономическому потенциалу, культуре и традициям. Для нас большая честь принимать вас на абхазской земле, и мы рады были разделить с вами наше гостеприимство, открыть для вас Абхазию как надежного партнера и дружественную страну. После признания Российской Федерации нашей независимости мы чувствуем себя в безопасности. Нынешний экономический форум беспрецедентный по представительности участников, по количеству подписанных соглашений. Это сигнал для инвесторов, что Абхазия спокойная, стабильная, деловая, выгодная для сотрудничества страна. Еще раз благодарим вас за работу, за доверие, за теплое отношение к нашей республике. До новых встреч! Абзерас!